Благодаря новому сервису портала Госуслуги абитуриенты без особого труда могут подать документы на поступление практически в любой вуз страны без личного посещения приемных комиссий, заполнения бумажных заявлений и очередей. Проще станет и сотрудникам университетов. Документооборот сократится в разы, а все возникающие вопросы можно решить по телефону. Алина Цгоева подробнее. Летом, когда началась приемная кампания, подать документы оказалось проще, чем рассказывали друзья. Уже студент Северо-Осетинского госуниверситета Давид Валиев, вспоминая, в середине июля открыл портал Госуслуг и за пару минут отправил заявку на поступление сразу в несколько вузов. В Владикавказе, и чтобы не ехать в Питер, не подавать туда документы, через Госуслуги я спокойно дома отправил все. Закончив бакалавриат тут 4 года, я хочу поступить в магистратуру уже в другой город. И опять же воспользуюсь этим сервисом, онлайн подам документы. Жить в одном городе, а вуз выбрать в другом – это чуть ли не главное преимущество суперсервиса. Виртуальная приемная кампания заработала в регионе 2 года назад. В базе 1000 учебных заведений. И как обычно, можно выбрать несколько направлений. Загружать документы можно раз, а рассылок делать несколько. Многие данные портал запрашивают у ведомств без участия пользователя. И уже подав документы при помощи портала Госуслуг, он может отслеживать свою ситуацию, отслеживать также списки подавших документы, мониторить ситуацию вообще с поступлением. И когда абитуриент уверен в том, что он проходит в то или иное учебное заведение, допустим, на бюджетную форму, он может уже подавать заявление о согласии на зачисление в тот или иной вуз. Опять-таки, все это не выходя из дому. Электронная форма подачи документов в вуз была и раньше, но доступ к ней был только на именных сайтах самих заведений. То есть, чтобы дистанционно подать заявку, к примеру, в Питер, Краснодар и Москву, самые популярные города, нужно было регистрироваться несколько раз. Ожидание долго, и нет гарантии, что сервер работает исправно. В ГМИ новую практику внедрили только в этом году. Специалисты говорят, виртуальный портал поможет охватить больше студентов из других регионов. Не нужно стоять в очередях, потому что бывает в приемных комиссиях период наплыва, когда дети, выпускники получают свои аттестаты и все разом идут подавать. То есть это очереди, это нервы и для ребят, и для родителей. Поэтому подать заявление через госуслуги, потом просто дождаться звонка, это, наверное, проще. Вот. Ну или потом прийти еще уточнить, например, какие-то вещи, когда уже наплыва нет, когда нет очередей, тоже, наверное, проще. Станет проще и самим сотрудникам университетов. Те вузы, где суперсервис уже работает, документооборот сократился в разы. Теперь, чтобы подтвердить желание абитуриента, достаточно просто уточнить ответ по телефону. Алина Цгоева, Артур Дудаев. Специально для программы «В итоге».